Компания «Кораль» представляет. Наталья Стрейгнард, Хуан Пабло Раба, Хильда Абрахамс, Флавио Кабальеро и Эмма Раббе в телесериале «Толстая девчонка». Я не ослышался. Ты хочешь выйти замуж за этого типа? Франклин, ты знаешь, что я люблю его? Ты сам помогал мне хранить этот секрет. Ну да, я даже разыгрывал из себя твоего жениха. Перед всеми выставлял себя на посмешище. Подождите, я не понял. Так вы всех обманывали? И ты, толстушка, меня провела? Только так я могла держать тебя на расстоянии. Франклин, хотя бы постарайся уважать мое решение. Нет, Валентин, я не разделяю и не уважаю его. Он не сделает тебя счастливой. Ошибаешься, Каренья. И я тебе еще докажу искренность своих чувств к Валентине. Утенок, если честно, я тоже в растерянности. Замужество – очень ответственный шаг. Сейчас столько разводов. Минутку, толстушка. Но ты же совсем недавно говорила, что знать не желаешь Орестеса. С чего это вдруг ты решила выйти за него? Это было недоразумение, Беатрис. Но мы с Валентиной любим друг друга и готовы на все, чтобы защитить нашу любовь. Что ты сейчас сказала? Повтори, что ты сказала, ненормальная. Твое имя Мария Хоакина Креспо. Ты шлюха, продававшая себя за пару монет. Замолчи, замолчи, заткнись, несчастная. И никогда больше в жизни не смей это повторять. Ты поняла? Иначе я отрежу тебе язык. Эта соплячка большая проблема, Олимпия. Я тебе давно об этом твержу. Послушай меня внимательно, истеричка. Ты будешь сидеть заперти в этой конуре, пока из твоей памяти все до одного воспоминания не сотрутся. Будет нужно, я доведу тебя до безумия, поняла? Она без сознания, ты слишком сильно ее ударила. К моему несчастью, эта девчонка слишком много знает. Это выражение мне хорошо знакомо, Олимпия. Ты же не хочешь... Она твоя дочь. Среди животных нередки случаи, когда матери приходится жертвовать своим детенышам, чтобы спасти всю стаю. И насколько мне известно, люди от животных ничем не отличаются. Кума, что такое? Ты предлагаешь отметить такое событие пивом? Нет, нет. У меня где-то была припрятана бутылочка сидра. Кума, да у нас даже анисовки не осталось. И потом, что в этом плохого? Ведь пиво — шампанское бедных. Я не вижу повода для праздника. Извините. Франклин, Франклин. Валентина, оставь его. Пойми, ему хочется побыть одному. Ну что ж, раз ничего другого не остается, я к вам присоединяюсь. За твое счастье, прекрасная толстушка. Спасибо, Беатрис. Спасибо вам всем. Клянусь, никогда еще в жизни я не была так счастлива. Я очень вам признателен за все, но мне пора на работу. Толстушка, вечером мы вместе поужинаем, хорошо? Я люблю тебя. И я тебя. До свидания. Толстушка, ты уверена, что не совершаешь ошибку? Мне твоя скоропалительная свадьба кажется безумием. Тетя, мы с Орестесом любим друг друга. Чего нам ждать? Мы хотим быть вместе. Дай бог, чтобы я оказался неправ, Валентина. Но я чувствую, что Орестес станет твоим самым большим несчастьем. Стреляй, Роман! Стреляй! Нет! Тогда простись с белым светом, подонок. Сволочь! Извините, сеньор Росалес, там Моралес уже ждет. Хорошо, скажи Моралесу, что я сейчас буду. Хорошо. А тебе, смотрю, нравится играть в русскую рулетку. Мы еще продолжим нашу партию, подонок. А сейчас меня долг зовет. Партнер. Лапуля, я бросилась к тебе со всех ног. Будь добра, ну скажи, неужели у Ареста со толстухой все настолько серьезно? Это еще не все, подружка. Моя мама даже открыла шампанское, чтобы это отметить. С тех пор, как мой Арест встретил эту толстуху, она мне житья не дает. Успокойся, Чики. Наш план — избавить тебя от нее раз и навсегда. Должна тебе признаться, что я с огромным удовольствием заставлю ее страдать. Но все должно пройти без сбоя, Лапуля. Можешь не сомневаться. Смотри, ты только взгляни.
Что скажешь? Чудненько. Этим ты ее убьешь наповал. Вот и пришел конец счастью толстухи. Валентина, я полюбил тебя за то, что ты такая, какая есть. Твои деньги меня не интересовали. Но я всегда знал, что тебе не нужен никто, кроме Арестаса. Франклин, мне казалось, что наши с тобой отношения предельно ясны. Я люблю тебя, но только как друга. Я это знаю, Валентина. И хотя мне больно, придется с этим смириться. Но помни, что всегда можешь на меня рассчитывать. Пока. Пока. Боже мой. А может, любовь к Арестасу мешает мне увидеть истину? Нимфа, это хорошо, что ты здесь. Можно узнать, кто тебе позволил хамить моей невесте? Мне не надо ни у кого просить разрешения, чтобы постоять за себя. Она мне слово, я ей 10. У меня язык пока еще не отсох. Я смотрю, ты строптивая. Ошибаешься. Просто я никому спуску не даю. Меня никто не будет третировать. Да что тебе сделала, Фабиола? Я высказала этой грубиянке все, что она заслуживает. Она же только и делала, что бегала за тобой, а ты в ее сторону даже смотреть не хотел. Это как? О чем ты говоришь? Пусти меня. Хорошо, что ты появился. Я хотел бы прояснить твои намерения относительно моей дочери. Нет, нет, минутку. Свои отношения с Чики я как-нибудь уложу сам. Так что давай будем взаимно вежливы, Лоло. Послушай, займись лучше синьоритой. Похоже, она тебя ждет. Арестас, это так, интрижка. Ты понимаешь, как мужчина. Ты не обязан передо мной отчитываться. Делай со своей жизнью все, что хочешь. Марилла? Надо же, детка. Мне впервые так безумно хочется сняться в рекламе. Ну да, в постели со мной, намазывая мое тело кремом. Кто бы сомневался. Правда, продюсер будет отвлекать. Как дела, милый? Продюсер у нас человек несвободный, дорогуша. Чики, а ты что здесь делаешь? Приехала поздравить тебя, дорогой. Узнала, что ты женишься на толстухе. Ты уж меня извини, Нимфа. Знаю, что вел себя грубо, но я злюсь от того, что ничего не могу вспомнить. Не переживай. Однажды ты треснешься головой и все вспомнишь. Я знаю по сериалам. Неужели мама меня обманывает, Нимфа? Она уверяет, что Фабиола моя невеста. А так ли это? Я смотрела один сериал про парня, потерявшего память. Она к нему вернулась, когда он увидел свой амулет. Нимфа, в жизни так не бывает. Я тебя умоляю. В любом случае, я принесу тебе твою самую любимую вещь. Вдруг, когда ты ее увидишь, у тебя в голове все встанет на место. Спасибо, Нимфа. Поверь, для меня это очень важно. Что здесь происходит? С вашего позволения. Смотри у меня, Ахиллес. Не вздумай заводить шашни с прислугой. Учти, я тебе не позволю. Чики, мне не нужны скандалы. Между нами все уже предельно ясно. Ладно, мы пойдем. Еще увидимся, если, конечно, топ-модель тебя оставит в живых. Чикинкида, я должен до конца осуществить свой план с Валентиной. Я же тебе говорил. Не надо ничего говорить, Арестас. Я тебя поддерживаю, дорогой. Хотя не верю, что ты женишься на толстухе ради денег.